самое платье, которое ты хотела увидеть. Скажи, оно шикарно. В нем твоя мама выиграла корону. Скорей же, примерь его. Мам, не хочу тебя разочаровывать, но это платье древнее. Мне кажется, его носила еще прапрапрабабушка. Совершенно верно, Флорида. Его носила твоя прапрабабушка, а теперь твоя очередь. Мам, ты уверена, что я его должна надеть? У меня же есть еще другие платья. Флорида, доверься маме. У меня отменный вкус. И оно, кстати, очень подойдет твоим темным корням. Я только что заметила, что ты покрасилась. Мам, ты, главное, сама нарядилась, а мне предлагаешь надеть это стрёмное платье. Все, давай, выходи из комнаты, мне нужно собраться с мыслями. Только недолго, потому что скоро начнется бал. Ты будешь просто потрясна в этом красном платье. Конечно, мам. Красный цвет – мой любимый цвет. До встречи на балу, моя королева. Привет, мам. Привет, девчонки. Вы уже нарядились? Да, мам. Какие вы у меня красотки! Флорида, ты почему не собираешься? Кстати, заоцени наши луки. Девочки, вы видели? Вот это платье. Я в нем на бал не пойду. О, такое миленькое! Девочки, не врите. Это платье не миленькое и даже не симпатичное. Я не знаю, что делать. Тут даже красивая прическа и макияж не спасет. Флорида, и что делать? Ты не пойдешь на бал? Пойду. Только прабабушкино платье я оставлю в шкафу и надену свое платье. Хорошая идея. Только мама расстроится. Девочки, мама переживет, но я хочу выглядеть круто. Как вам? Красивая. Флорида, собирайся, потому что если ты опоздаешь, корона заберет Гвен. Девочки, мне нужно 5 минут. Амулет Ванессы? Почему сразу амулет Ванессы? Я просто заказала такое же. В память о Ванессе. Габриэла, ты же пойдешь со мной? Пойдешь меня поддержать? Конечно, Гвен, я пойду тебя поддержать. Ничего себе, она появится в школе. Она же ушла с таким громким скандалом. Громко ушла, громко вернется. Габриэла, сегодня в школе все обалдеют. Но мы же этого и хотим, Гвен. Да, сегодня все обалдеют. Гвен так в себя поверила. Угу. Габриэла рядом в нашу сторону смотрит так изредка. Сделаю вид, что я этого не услышала. Вер, Гвен, подайте. Короче, пацаны, если Флорида выиграет корону, я подарю ей самый большой кубок. Вообще-то эти кубки общие, тебе нужно будет спросить у нас. Пацаны, я так хочу стать королем. Почему Сирена не может выиграть эту корону? Потому что за корону Тео борются Гвен и Флорида. А чё сразу меня по животу хлопать? Потому что он мягкий, Тео. Короче, пацаны, если Флорида выиграет корону, она будет в хорошем настроении. И? Ну, продолжай, всем интересно. И я предложу ей встречаться. А если королева тебя отошьет? Не отошьет. Ладно, пацаны, пойдемте, а то что-то мы заболтались. Пропустим, кто будет королевой. Тео! Тео! Я не хочу идти! Пошли! Давай! Давай! С вас вампирский лимонад! Хорошо. Ох, Тео. Ох, корона ждет мою девочку. Грейс, эта корона не достанется твоей девочке. Лили, иди сядь в сторонке и успокой свои нервы. Корона будет у Флориды. Я буду голосовать за Гвен. Слушай, Лили, верни мою шубу. Карен, все уже готово к конкурсу. Грейс, у меня все готово. Конкурс можно начинать. Отлично. Ждем Флориду и Гвен, которая проиграет в этом конкурсе. Мышь, ты чего так нервничаешь? Что-то случилось. Слушайте, девочки, а давайте проголосуем за Флориду, но мы не будем говорить об этом Гвен. Ты боишься Гвен? Нет, просто зачем мне знать, что мы голосовали не за нее? Мышь, ты ничего не скрываешь. У тебя очень странное и мутное поведение. Девочки, вам показалось, и вы себе лишнего придумали. Идемте лучше скажем Карен, за кого голосовать. Ладно. Роберт, ну что, Гвен сегодня станет королевой? Да, давай лимонад за победу Гвен. Роберт, а что ты будешь делать, если Гвен проиграет? Гвен не может проиграть, она ни разу не проигрывала.
Урус, сделай нам лимонад. Пацаны, терпение. Сначала лимонад для королей. Что? Вы что, плохо слышите? Скоро я стану королем. Что? Девочки, хотела голосовать за Флориду, потому что Гвен на меня постоянно орет. Вот правильно. Надо что-то менять, Карен, в этой школе. Иначе так и будут все на тебя орать. Девочки, я за Флориду. Отлично. Только Гвен об этом знать не обязательно. Девочки, Гвен ничего не узнает. Карен – могила. Ребята, пришла почти королева. И со мной тренер Габриэла. Соскучились? Привет, ребята. Соскучились? Что она здесь делает? Я помню этого злого тренера. Она мне запрещенный удар сделала. Было очень больно. Обалдеть, что она тут забыла? Нет, только не это. Она вернулась. Гвен, ты что, привела свою маму? Поддержки ищешь? Тебе это не поможет. Нет, Грейс. Габриэла почти как мама. Она наш тренер. Самый лучший тренер в мире. Приятно познакомиться, Грейс. Не вижу в этом ничего приятного. И у тебя нет шансов, Гвен. Моя королева со своим тренером. Гремучая смесь. Я этого тренера не люблю. Она еще та. Ну вот, мне теперь будет страшно ходить в школу. Ага, мне Габриэла постоянно дает щелбаны. Ага, и подстрочники. Да-да, у нее еще шип вылазит на туфле. Больновато. Да, я раз почувствовал. Вен пришла со своим тренером. А где Флорида и ее сестры? А может, избалгалась? Тео, молчи. А мы на месте. Можем начинать конкурс. Вау, девчонки. Вы разрядили здесь обстановку. Ура, Флорида и ее сестры. Флорида, что это на тебе? Опа, мама заметила. Странно было бы, если бы она не заметила. Мам, но не будем же мы при всех обсуждать мой наряд. Предлагаю не оттягивать время и уже назначить меня королевой и начинать бал. Кто это с Гвен? Не знаю. Не так быстро, Гвен. Чтобы стать королевой, тебя должны выбрать и тебе должны поверить. Я готова дать обещание всей школе. А ты, Флорида, готова? Готова. Флорида, ты помнишь все мои наставления? Конечно. А за платье я тебя никогда не прощу. Ребята, 5 раз я была королевой в этой школе, и вам все нравилось. Давайте сделаем королевой меня в 6-й раз и не будем ничего менять. Вы же не хотите изменений. 6-й раз одна и та же речь. Моя псирина лучше смотрелась бы на месте Гвен. Сейчас посмотрим, что Флорида скажет. Флорида, давай! Гвен, из-за тебя! Я не хочу изменения в этой школе! Ботаны! Ребята, я хочу стать королевой этой школы не для того, чтобы вами командовать, а для того, чтобы в этой школе восторжествовала справедливость и раскрыть главную тайну этой школы. Флорида, в этой школе никогда не было тайн. Ха-ха, Флорида решила заделаться местным детективом. Не понял, у нас в школе есть какие-то тайны? Есть, просто ты, Тео, глупый, ничего кроме сирены не замечаешь. Трэвис, ты знал? Тео, потом. Видели реакцию Гвен? Этот дикий смех. Она даже не постеснялась одеть на шею амулет Ванессы. Гвен потеряла страх. О, ребята, вы слышали? Флорида хочет раскрыть какую-то тайну. Даже мне уже интересно. Поэтому королева это Флорида. Но, Гвен, вообще-то должны проголосовать ученики. Хорошо, Флорида, если ты хочешь, чтобы тебя голосовали, какую тайну ты хочешь раскрыть? Да, расскажи. Ну вот, в этой школе становится все горячее и горячее. Я думаю, Гвен зачетно подгорает. Я знаю, что в этой школе училась Ванесса, которую вы все любили. Да, откуда ты знаешь? Успокойся, Гвен, не сейчас. Есть легенда, что Ванессу уничтожил охотник. И я хочу выяснить, какой именно охотник это сделал. А вы хотите? Yes. Я же не понимаю, а в чем тайна? Хоть бы ее выбрали. Да, хотим. А что с Ванессой? Ее уничтожил охотник. Очень интересно. Я не понимаю, что происходит. Зачем поднимать тему за Ванессу? Все и так понятно. А может, мы чего-то не знаем, Сирена? И так все понятно. Итак, ребята, пришло время сделать выбор. Кто за Флориду? За новую королеву вампиров? Флорида! Гвен! Флорида! Гвен, я люблю тебя, но я хочу знать, что случилось с Ванессой. Я голосую за Флориду! Флорида! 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 Вы все ненормальные, только...
только она наденет корону, и вы посмотрите, что будет. Отлично, Флорида. Я и не сомневалась, что ты станешь королевой. Нет, конец! Ребята, я вам обещаю, что больше никто из вас не пропадет таким таинственным образом, как Ванесса. Флорида, я думаю, тебе нужно много чего мне рассказать. Ура, у нас новая королева, наконец-то! Ну что, ребята, теперь бал! У меня на это балу не будет. Девочки! Ван, что произошло? Флорида, поздравляем! Зачетно ты сегодня уделала, Гвен. Спасибо, девочки. Теперь меня ждет нелегкий путь. Нам нужно будет достать доказательства и доказать всем, что Ванесса уничтожила Гвен. Флорида, ты справишься. Верим в тебя, сестра. Спасибо, девочки. День 18. Лишний дневник. День 18. Сегодня я стала королевой в школе вампиров. Думаю, мне это поможет. Девочки, мне еще предстоит неприятный разговор с мамой про платье. И перекрашиваем твои корни в блондинистый. Да. Бал же закончился. Королева! Девочки, мне кажется, что я вляпалась в жуткую и неприятную историю.